злав кукурузный, аорта реки, той, что под солнцем исчезла в веках, храмовый комплекс укутан в пески, и в терракотах рос глиняный страх, прячется в памяти прошлого смерть, а под прибором пиликает гвоздь. Он не согласен со временем тлеть. Помня былую карминную рознь, он переполнен пожаром беды, дымом, любовью и смехом детей, заревом грозным безумной вражды, голосом громким «О нет, не убей!» Плачет Деметра и гладит рукой храма руины, и в греческих снах снова наполнен живою водой Бога родник на полях, письменах.